Начните свой день в европейском стиле с холодильником Mountfield. Двухкамерный холодильник серии моделей Mountfield MFF 1857 обладает отличным соотношением цена-качество и лаконичным дизайном. Этот холодильник имеет увеличенный размер по ширине и глубине относительно компактных моделей, а значит, он значительно вместительнее обычных холодильников. Благодаря конденсаторной решетке закрытого типа холодильник можно вплотную придвинуть к стене. Хладагент R600A является абсолютно безвредным для окружающей среды, экономичным и энергоэффективным. Такой хладагент не причиняет абсолютно никакого вреда озоновому слою. Современный инверторный компрессор не только экономит электроэнергию, но и тихо работает. Он не будет мешать вашему отдыху. Холодильник с классом энергопотребления А++ потребляет значительно меньше электроэнергии, при этом его производительность остается на высоком уровне. Благодаря системе охлаждения Total No Frost на стенках холодильной и морозильной камер не образуется иней, а разморозка происходит автоматически. Система многопоточного охлаждения Multi-Air Flow равномерно распределяет холодные воздушные потоки внутри холодильной и морозильной камер, тем самым поддерживает установленную температуру во всех уголках холодильника. Продукты внутри долго сохраняют свою свежесть. Чтобы быстро охладить продукты, предусмотрена функция быстрого охлаждения. При этом температура в камере будет быстро снижаться, чтобы сохранить продукты в свежем состоянии. А вместительный ящик для хранения овощей и фруктов оснащен слайдером Humidity Control, который позволяет регулировать уровень влажности и продлевает свежесть продуктов. Морозильная камера состоит из 3 ящиков для хранения замороженных продуктов, а функция быстрой заморозки резко понизит температуру, что способствует предотвращению потери витаминов и сохранению свежести. При первом включении автоматически запустится режим Smart Eco. Продукты будут лучше и дольше храниться. При нем холодильник работает более эффективно и с лучшей производительностью. Если холодильник продолжительное время не будет использоваться, существует функция «Отпуск». Она обеспечивает экономичное потребление электроэнергии. В комплект входит специальный держатель для эргономичного размещения бутылок. Яркое светодиодное освещение легко проходит через полки из закаленного стекла, что обеспечивает отличный обзор. Светодиоды экономичнее и долговечнее ламп накаливания и не влияют на температуру в нем. Эта модель имеет внутреннее антибактериальное покрытие, которое предотвращает размножение микробов и образование плесени. Фасад выполнен в 3 цветах – белое стекло, бежевый и черная нержавеющая сталь. Это позволит выбрать подходящее решение для вашего интерьера. Благодаря технике Mountfield комфорт стал доступным.